Понедельник день тяжелый у кого-то, а у меня очень даже хороший. Кто в дупле живет? А мы с тобой вот здесь пойдем. Ома. Оп, оп, оп. Все, крутяк. Вот, пойдем. Я остановилась попить, Бель перестала. Да? Пойдем. Так, собаки вроде бы там. Поэтому мне надо быстрее свернуть. Собаки свернут. Два дерева переплелись и вот растут так. Здорово. Я поближе подойду. Очень необычно. Вон. Раз, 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 раз. Опа, и переплелись. Здорово. Дома. Раньше здесь гуляла вообще практически каждый день. Бальчик, я тебя отпущу уже. На маленькая она. Все, иди гуляй, гнездо. Чье-то. Потеряла вот стельку. Ладно, дойду уже до туда, вроде удобно идти. Да, дерево это повидавшее виды. Каждый раз, когда прихожу в течение 8 лет, оно как-то по-другому все выглядит. Вот какое поле. Здесь, конечно, летом, когда все цветет, такая прелесть. Ой, как я обожаю это место. Здесь и запах. Ну, еще бы если не шумы, конечно. Да, Балюш? Идем, идем. Ни конца, ни края этой дороги нет. Мы прошли еще немножко, но сколько мы там прошли? Почти 7 километров. Но уже хочется кушать. Готово? Балюш? Раз, два, три. Бежали. Дошли до родничка небольшого. Ой, тут шину-то накидала. Балька пить сразу пошла. Да, холодненькую пей. Холодненькую, скажи. Ой, вот тут хорошо. Высох, конечно. Весной, когда мы были, здесь было больше воды. Хоть немножко охладиться. Ой, вода какая приятная. Я даже искупалась бы сейчас. Ой, холодненькая, хорошо. Балька водохлеб. Холодись, остудись. Я тоже немножко. Хорошо. Напьешься сейчас, будешь как аквариум.
Муравейничек. Интересно там. Господи, мы по густому лесу шли. Не знаю сколько, мне кажется, целую вечность. Там не было троп. Пришлось пробираться сквозь чащу, а там еще... Ой, столько всего. Повальных деревьев, поэтому я взяла себе палку, потому что проверять, какая высота, чтобы не упасть. Сообщают, что мы ходим, мешаем всем. Шиповник. Ой, красиво здесь, так хорошо. Бывши. В цветах. А потом мы, наверное, пойдем туда, к реке. Спустимся, вон там река виднеется. Пока там костерок у меня готовится, решила показать, что у меня тут. Аптечка у меня небольшая. Как бы. Это даже не аптечка. Тут гемостатическая губка кровоостанавливающая. Ну, пауэрбанк, естественно, запасные спички, хотя я под ним коробком успеваю пользоваться. Так, ну, естественно, бинт, перекись водорода, пантенол обязательно. И вот эта вот маленькая аптечка. Тут, в принципе, самое только необходимое, по чуть-чуть. Ну, жгут. Ой, вывалилось. Что-то у меня... Вот так вот я заворачиваю. Видно, нет? Сейчас. Вот так у меня столько таблеточек, в принципе, там мне хватает. Ну, самое основное, в общем. Ну, для глаз, так как я ношу линзы на всякий случай. Да, запасные вот тут линзы. Уголь активированный. Супрастин. От головы. Лапирамид. То есть и все. Я больше сильно много с собой не ношу. Вот, поэтому вот такая у меня мини-аптечка. Мне, в принципе, хватает. Ну, естественно, кастрюля. Я там уже водичку залила, поэтому надо было заснять, как я распаковываю. Ну, ладно. Так, штатив, естественно, камера сама. Пенка. Я не стала сегодня брать с собой. Пеночка такая вот. Не стала с собой брать. Стул слишком высокий. Так, дальше. Так, что тут у меня еще? Тут ничего. Тут у меня нож. Ложка, вилка. Ну, естественно, от комаров. Даже без него. Ну, поводок Белькин я сюда положила. Антидок. Не знаю, зачем я его ношу, но на всякий случай. Иногда нужно. Влажные салфетки, так как тут вода не очень, честно говоря, чистая. Ну и смартфон, естественно. Так, я упаковываю обратно, потому что мне это нож будет нужен. Из еды. Так, ну вода, за водой мы скоро сходим, потому что здесь родник рядышком. Вода уже закончилась. Сухих. И все, что сегодня буду готовить. Здесь яйца, огурчики и сардельчика. Ну, естественно, макарошки. Это тут чай, сахар, соль, специи, всякие приправы. Термос. Так, ну это крышка и доска.
собачий корм. Естественно, паспорт, кошелек на всякий случай, очки, запасные носки. Ну и все. Так что небольшой набор у меня сегодня на сутки. То есть я без ночевки сегодня иду, поэтому мне хватит. Ну что, приятного аппетита. Господи, там кто-то кричит. Ужас. Ну вот, я буду сейчас есть огурчики, хлебушек и вот такая вот вкусняшечка. Буду обедать. Давай, во-во-во, молодец! Ой, ты что, не наелась, что ли? А нам на правую дорожку. Иду, а тут вот это. Любви — это главное в жизни. Согласна с автором. Чуть поближе подойду. Вот так вот, друзья. Не только маты у нас пишут. Вот еле-еле устала собака. Подожди, нам еще топать и топать. Мы только из леса вышли. Зайчик. Да, Болюшка, жрут тебя.